Мы с тобой постоянно боролись за слово, а точнее за честность, что без ненужных контекстов сахара лишь небольшая небрежность. Я рисовал, ладно, я чаще просто срисовывал все твои линии. Замерзать в этих минусах мне позволяли лишь твои образы сильные. Мы, как и все обычные, просто немножечко стали чуть ближе друг к другу. Да, возможно, я и бежал быстрее, но ты была выше. Слышишь? Я перебегаю улицу для тебя в неположенном месте. Почему же ты остановилась? Нам ведь так идет умирать вместе. Я стараюсь заснуть без мысли о прошедшем, что, как обычно, укрываюсь не только одеялом, а вымышленной тоской с непривычки. Я завидую тебе искренне, честно. Ты можешь прожить с этим, а мне приходится улыбаться и понимать, что утром мы больше вместе не встретим. Я начну день с сигареты, сон и прости, но да, я курю и сплю мало. Хотя сейчас тебя это, как и раньше, не больно уж и взволновало. Не раз буду просто смотреть на твой номер без звонка, просто взгляды. Приятно, что он у меня есть. Пускай хоть числа мне будут рады. Пускай я за память хватаюсь, ведь больше некому протянуть руку. Да и я, как щенок глухой, был бы рад даже самому легкому стуку. И эта штука, которую вы все зачем-то так мило зовете сердцем, не свободна, не занята, там черная дыра со сломанной нами дверцей. Кто-то злой, обиженный, стирает все фотографии, а потом снова скучает. А я их листаю с улыбкой, с такой, как на фото, пускай только холод встречаю. Неважно, если не прочитаешь стихи или даже не вспоминаешь. Надеюсь, что тревоги свои, как и людей, ты легко отпускаешь.